В эфире программа «Панорама дня» и в студии Регина Шакирова. Сегодня в выпуске. В Бугурслане вынесут приговор в отношении директора ООО «Жилкомсервис». Налоговая служба Бугуруслана проводит дни открытых дверей. Вдовам умерших участников Великой Отечественной войны вручили свидетельство на предоставление социальных выплат на приобретение жилья. В Районном доме культуры прошло мероприятие, посвященное дню авиации и космонавтики. Трагическое происшествие, произошедшее 6 марта, потрясло не только Бугурслан, но и все Оренбуржье. С крыши пятиэтажного дома по улице Коммунистической, 22, на мужчину и двоих его детей упала глыба льда. На протяжении месяца шло расследование уголовного дела, а директор управляющей компании ООО «Жилкомсервис», которая обслуживает данный дом, все это время находился под домашним арестом. Наступило время, когда расследование дела завершено и направлено в суд, где и будет вынесен приговор. 6 марта с крыши многоэтажного дома, на первом этаже которого располагаются многочисленные магазины, упали фрагменты двухметровой ледяной глыбы. Ее заложниками оказались мужчина и двое его детей, 8 и 5 лет. В результате дети получили телесные повреждения. Пятилетний ребенок незамедлительно был доставлен в реанимационное отделение медицинского учреждения Бугурслана. В день трагедии на месте ЧП сразу же начала работать команда управляющей компанией ООО «Жилкомсервис», которая обслуживает 22-й дом по улице Коммунистическая и весь лед, прочно нависший на крыше здания, был убран. Целый месяц шло расследование возбужденного уголовного дела, и вот настал момент, когда расследование завершено и направлено в суд для последующего вынесения приговора. Следствием установлено, что 6 марта 2016 года в послеобеденное время с крыши пятиэтажного дома номер 22 по улице Коммунистической города Бугуруслана упала глыба льда. Пострадавшими оказались проходившие мимо здания пятилетний мальчик, который получил тяжкий вред здоровью в виде черепно-мозговой травмы, и его восьмилетний брат, который получил легкий вред здоровью в виде сотрясения головного мозга. Обязанность по обслуживанию указанного дома лежит на управляющей компании «Общество с ограниченной ответственностью Жилком сервис руководитель которой, зная об изменениях температурного режима, мер по очистке снега и наледи с крыши не предпринял. Вину в предъявленном обвинении директор управляющей компании признал полностью, заявив ходатайство о рассмотрении уголовного дела в особом порядке судебного разбирательства. В отношении обвиняемого избрано пресечения в виде домашнего ареста. 12 апреля 2016 года уголовное дело с утвержденным обвинительным заключением направлено в Бугрусланский районный суд для его рассмотрения по существу. Максимальное наказание, которое может грозить директору ООО «Жилкомсервис» Павлу Тарутько – 6 лет тюрьмы и штраф до 500 тысяч рублей. Что касается пострадавшего пятилетнего Арсения Бурова, то после месячного пребывания в больницах Бугурслана и Оренбурга 1 апреля его выписали домой на амбулаторное лечение. Решение о выписке мальчика по итогам консилиума приняли врачи Оренбургского центра детской хирургии, где ребенок проходил обследование и лечение. По словам матери Арсении, он чувствует себя хорошо, постепенно восстанавливаются двигательные функции, а совсем скоро они вновь отправятся в Оренбург, но уже в областную детскую клиническую психоневрологическую больницу на реабилитацию. Информация для всех налогоплательщиков физических лиц. 15 и 16 апреля в Налоговой службе Бугуруслана будут проведены дни открытых дверей. Межрайонная инспекция Федеральной налоговой службы номер один по Армурской области доводит до сведения налогоплательщиков, что 15-16 апреля 2016 года старшим уже традиционной инспекция проводит дни открытых дверей для налогоплательщиков физических лиц. 15 апреля в пятницу налоговая служба будет работать с 8.30 до 19.30, а 16 апреля в субботу сотрудники Федеральной службы исполнительной власти примут граждан с 10 до 15 часов. В рамках проводимых мероприятий все желающие смогут получить консультацию по вопросу и порядку заполнения декларации формы 3 НДФЛ по вопросу уплаты данного вида налога, также узнать о наличии задолженности по налогу. Кроме того, задолженности по налогу. Кроме того, они могут получить информацию и узнать о необходимости. Также физические лица, которые обратятся в налоговый орган в рамках проводимых мероприятий, смогут заполнить на месте уже декларацию формы 3НДФЛ. Кроме того, они смогут подключиться к сервису «Личный кабинет налогоплательщиков для физических лиц». Вдовы умерших участников Великой Отечественной войны в кабинете главы города Бугурслана Владимира Бера в торжественной обстановке получили свидетельство о предоставлении социальных выплат на приобретение жилья. С каждым годом участников баталии Великой Отечественной войны становится все меньше. Значимость каждого из них несоизмерима, а для тех же, в свою очередь, поддержка со стороны государства крайне важна, так же, как и для членов их семей. В связи с этим в России с исполнением указа президента от 2007 года выдаются жилищные сертификаты для участников войны или их вдов. В последнем случае жены умерших в ходе военного конфликта пользуются льготами, если не находились во втором браке. При таком раскладе вдова ветеран войны приравнена по социальному статусу к погибшему на поле боя мужу. Женщины получают все пособия и пользуются льготами, положенными ветеранам Великой Отечественной войны. Вдвойне хорошо, что сегодня вот, ну, такой вот пять человек у нас почти последний. У нас еще две бабули остаются, с которыми мы сейчас работаем с министерством, там, по одной запросили документы, по одной вот так вот никак не получается. Поэтому, имея... Вот, я больше вас знаю, насколько это вот иногда неправильно получается вся эта схема. Поэтому очень хорошо, что, вот, слава богу, с вами так все это получилось. И во-первых, дожили, а во-вторых, что у нас сейчас получилось. Потому что кучу там всяких а, есть вариантов, когда могут и отказать. Поэтому я вас всех с этим поздравляю. Спасибо. Право, спасибо. Обладателями сертификатов стали Рябова Павлина Парфеновна, Чухеева Мария Николаевна, Силкина Евдокия Константиновна, Каримова Таскиря Мурзеевна и Самойлова Мария Егоровна. Всего с начала этого года шестерым вдовам умерших фронтовиков были вручены свидетельства о предоставлении социальных выплат на приобретение жилья на сумму 1 миллион 105 тысяч рублей. Если все пойдет по плану и финансирование продолжится, то еще несколько бугурсланских вдов участников войны получат подобные свидетельства. В районном Доме культуры прошло мероприятие, посвященное Дню авиации и космонавтики. Студенты Бугурслана собрались в зале РДК, чтобы вспомнить этот знаменательный для всего мира день. В зрительном зале присутствовали и наши корреспонденты. 12 апреля Всемирный день авиации и космонавтики важный день для всего человечества. Именно 12 апреля 1961 года состоялся первый полет человека в космос. Гражданин Советского Союза, старший лейтенант Юрий Гагарин на космическом корабле Восток впервые в мире совершил орбитальный полет Земли, открыв эпоху пилотируемых космических полетов. Во всех уголках нашей планеты празднуют этот день по-разному. Проводятся акции, концерты, всевозможные награждения, выставки и конференции. В районе в доме культуры города Бугуруслана также прошло празднование столь грандиозного дня. Творческие коллективы выступили с концертными номерами, а для студентов была проведена тематическая викторина. 12 апреля – поистине великий день. Но знают ли о нем жители Бугуруслана? Знают ли историю своей страны или хотя бы краткую биографию Юрия Гагарина? За ответом на эти вопросы мы вышли на улицы нашего города. День космонавтики полетел первый это космонавт Юрий Гагарин. Ну а что для вас значит этот праздник? Большую значит. Что? Я еще при Советском Союзе воспитывался. Это достижение наше большое. Испытываете ли вы чувство гордости? Гордость обязательно. За свою страну, за Россию. За Союз и за Россию. Сегодня день космонавтики. Вы знаете историю? Да. 12 апреля 51 -го года Юрий Гагарин полетел в космос на корабле «Восток-1». А где учился Юрий Гагарин? В Оренбурге. Чувство гордости вы испытываете ли вы? Конечно, испытываю. Мы же патриоты России. Хотели бы вы быть таким же, как Гагарин? Ну, хотели бы мы хотели бы позаимствовать у него мужество и отвагу, но не хотели бы быть космонавтами. Мы хотели бы проявить себя в другой стезе. День космонавтики? К Гагарин полетел первый Что-то было знать событие, что это очень значимый праздник для нас. Ну, вот так. Испытываете ли вы чувство гордости? Да. Ну да. да. Почему? Потому что именно наши полетели, а не другие. Как показала опрос, гросланцы знают об этом великом дне, знают краткие исторические справки, а некоторые и вовсе обладают большими знаниями в этой области. Все-таки патриотизм и чувство гордости присутствуют в каждом россиянине от мала до велика. И в завершении выпуска информация от инициативной группы клуба любительского велоспорта и велотуризма Клуб Велобукурслан. Энтузиасты велогонщики открывают долгожданный сезон. Предстоящая дата его открытия 30 апреля, начало в 11.00, а сбор участников и болельщиков состоится на центральной площади города. По всем интересующим вопросам вы можете звонить в нашу редакцию, номер которой видите на своих экранах. А мы напоминаем, что все выпуски программы «Панорама дня» вы сможете посмотреть на YouTube, задав поиски «Пятый канал Бугурслан», а также на областном портале время56.рф. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до скорых встреч! Уважаемые бугрусланцы, прослушайте информацию Управления по гражданской обороне, чрезвычайной ситуации и пожарной безопасности города. В случае подъема воды необходимо взять теплые вещи, документы, деньги, без промедления выйти на возвышенное место или занять верхние этажи зданий. Если есть время, вынести имущество в безопасное место. Оказавшись в воде, снять с себя тяжелую одежду, обувь, воспользоваться плавающими поблизости или возвышающимися над водой предметами, ждать помощи. В дальнейшем действует в соответствии с указаниями Управления по гражданской обороне, чрезвычайным ситуациям и пожарной безопасности города. Круглосуточные телефоны для экстренного реагирования 05-01-112.